Добрый день, мои подписчики и все, кто зашел на канал. Сегодня будет обзор по устранению недостатков тормозной системы Volkswagen Golf 4, Bora и Jetta. А именно, проблема такая: неприятный стук в передней части. То есть мы не можем определить, что у нас создает неприятный звук. На кочках ощущается какой-то грохот непонятный. Были заменены передние направляющие на суппортах, но это не помогло. Поэтому на этих машинах нужно разбираться. Ну вот смотрите, к примеру, звук. Сейчас будем разбираться, почему такая проблема. Итак, откручиваем наше колесо. С другой стороной я уже разобрался. Пришлось повозиться. Зашел на форумы, почитал, посмотрел в ютубе. И я практически не нашел этого решения, которое я сейчас буду показывать. Может быть, конечно, я что-то упустил. Поэтому те, кто это уже знает, будет повторением. Ну а те, кто не знает, на Volkswagen Golf 4, Bora и Jetta. Вот такая проблемка. Особенно следите, когда мастера вам колодки устанавливают новые. Они могут допустить ошибки. Сейчас покажу, какие. То есть направляющие у нас с этой стороны поменены, новые. Но почему-то звук неприятный. Вот. А все почему? Потому что поставили новые тормозные колодки. Они тяжелые очень. Вот. Вот эта вот пружинка, которая должна держать колодку в натяг, она вообще слабая, болтается. То есть нам всего лишь нужно взять и эту пружинку отогнуть, эту пластину, сделать, чтобы она сильнее давила. Вот и все, вся проблема. То есть снимаем суппорт из двух сторон, берем плоскогубцами, отгинаем пластину и делаем натяжение большей силы, для того, чтобы не болталась здесь тормозная колодка. Вот она сейчас болтается. И из-за этого создает неприятный звук. Ну вот, друзья, сняли мы всю эту нашу систему. Здесь почему-то производители не очень удачно сделали конструкцию суппортов, потому что они снимаются вместе, колодки снимаются вместе с суппортом. На современных машинах они стоят здесь, суппорт снимается отдельно. И это дает возможность просто одними направляющими держать всю систему. Здесь же колодки держатся отдельно, вставляются в суппорт. Вот эти пружинки, их нужно подогнуть, взять плоскогубцы. Взять плоскогубцы и выгнуть. Сейчас покажу. Бывают еще производители, или китайские, или какие-то дешевые. Вот эти пластины, они просто жесткость свою не держат. Или на СТО какой-то ленивый слесарь собирал, когда устанавливал колодки, или менял направляющие. И просто забивал суппорт, согнул здесь все. А за этим очень важно, нужно следить. Ну, миллиметров на 5, на 6 отгинаем ее.
без фанатизма. И вставляем обратно. Чтобы она плотно там сидела. Пусть будет немножко туже, но зато она будет держать и не стучать. Тут такая же история. Делов на 5 минут. Мелочи, а приятно, как говорится. Будете покупать колодки, покупайте хорошие колодки, потому что на дешевых замучаетесь слушать эти звуки. Вот эти пластины заводом-изготовителем из хорошего металла, качественного, жесткого, закаленного. А здесь, возможно, не очень удачно все сделано. Все собираем обратно, вставляем. Пусть будет поплотней. Но зато шума никакого не будет. Ну вот и все. Сейчас вставим направляющие. И попробуем. Весь наш узел собран. Можно теперь одевать колесо. И проверять, что получилось. Ну вот, посмотрим сейчас, какие звуки будут. Как видите, тишина. Все, 5 минут, вопрос решен. Ладно, ребят, всем удачи. Будут еще видосы, в частности по Volkswagen. Подписывайтесь. Буду рад для вас обзорчики делать. Всего доброго.